Меня зовут Вася, мне 25, и я работаю главным инженером в ЖЭСе. И знаете, меня бесит моя работа. И больше всего меня бесит, что каждый человек, который мне звонит, он жалуется. Алло, мне неправильно установили унитаз. Я буду звонить в горисполком, в облсполком и в администрацию президента. Почему я не могу ей пожаловаться? Алло, это Янки Купала 18? Да. Это главный инженер 6-го ЖЭСа. Знаете, мне так свербит в анусе. Может, мне позвонить в облсполком? Или написать об этом в администрацию президента? Что за бред? Давайте, может, вот... кто до сих пор живет с родителями? Живет с родителями. Ну, я думаю, все когда-то жили с родителями, правильно? Я просто полгода назад женился. Садись. Это правда. Садись. И знаете, я счастлив. Я счастлив, что я съехал от своих родителей. Потому что чем старше становятся люди, тем они меньше хотят менять что-то вокруг себя. Мам, давай сделаем ремонт. Ну послушай, сынок, давай вот я выйду на пенсию, вот тогда займемся. Мам, ты вышла на пенсию, давай сделаем ремонт. Ну послушай, сынок, я уже на пенсии, ну зачем какой ремонт, этим заниматься, все это. Знаете, эти люди будут полезны в ГАИ. Я придумал новый знак, миграция рыбы. Мы должны в 2000 раз поменять правила. Ну послушай, зачем это менять все это каждый раз? Это же так утомительно. И знаете, чем старше становятся мои родители, тем они меньше хотят воспринимать чего-то нового. Мам, пап, это вам. А что это? Это микроволновая печь, в ней можно готовить еду. Вот так и вот так. Прихожу к ним через месяц, и микроволновка уже подставка для цветов. Знаешь, сынок, это такая замечательная вещь, вот когда цветы стояли на подоконнике, они не так распускались, а вот теперь они так растут вообще. Я боюсь представить, если я подарил бы им адроидный коллайдер. Мам, пап, это вам. А что это? Это адроидный коллайдер, в нем можно разгонять протоны и нейтроны. Мать, посмотри. Посмотри, какое офигенное помещение для закаток на зиму. Здесь же можно разместить еще пылесос, еще что-нибудь. Разберем кладовку. Почему так происходит? И знаете, ужасно, что родители не рассказывают своим детям про секс. Поэтому для меня первый секс был как сборка компьютерного стола без инструкции. Это как? Это сюда. Может перевернуть, я не знаю. А это что такое? Это сюда? Может ниже? Тут не знаю. Ты что там копошишься? Ты что, в первый раз столы собираешь? Нет, я всегда, тут 50 столов собрал, ты что? Это просто какой-то стол неправильный. Все столы одинаковые. Включи свет, мне не видно ничего. И знаете, что ужасно? Ужасно то, что я хочу стать пожилым человеком. Потому что пожилой человек может сказать все, что угодно, и ему за это ничего не будет. Наркоман, проститутка, идиот. Кто-нибудь ударил этого человека? Скажите. Просто, блин, товарищи старики, ну это же как-то в лоб, это же как-то некрасиво. Где ваш сарказм? Ой, Ильюшка, а я тебе на день рождения фольгу с бутылкой приготовила. Ой, Маринка,
Женька, от чего от тебя так пахнет паленой резиной с бананом? Почему? Это же веселее, правда? И чем хотелось бы подытожить? Любите своих стариков. Относитесь к ним хорошо. Что они просят, делайте. Они жили ради вас. Иначе просто если вы этого не будете делать, вы будете Проститутка!